Противогаз или полумаска от 3M? Когда 2 года назад я начал заниматься мангалами, остро стал вопрос о их покраске. В противогазе нереально красить больше 5 минут, у вас здесь все мокрое. Решением стала покупка китайской реплики фирмы 3M полумаска 7502. Герметичность полумаски можно проверить вот таким вот образом. Этой маской очень удобно работать, потому что она полностью разбирается и можно ее промыть после работы. Также заказал вот такие вот предфильтра. На Зоне мне сказали, что я пушапы заказал. Я говорю, нет, это не пушапы, блин. Они намного дешевле заводских. Вот их купил, все использую. Для работы с пылью я переделал обычные угольные фильтра под облегченные.